Зеленый Руслан, зеленый Дастер. У Дастера есть такая проблема, бачок омывателя брякает, шатается, болтается, шалтай-болтай и шумит. Отдает через эту стенку звук в салон. Таким образом мы сейчас будем устранять эту проблему. Мы сейчас оклеим вибро и шумоизоляцией это место. Демонстрирую, как это делается. Так, тогда если пойдет, сюда ляжет. Сюда сейчас подрежем. Алмаз пока просит не снимать, что-то бормочет себе под нос, но, по-моему, это тоже важная деталь, которая может вам помочь. Недостаточно, наверное, информативно, но попытаемся показать. Он потыкал сейчас ножницами и пошел искать специальный инструмент. Сабля Чобля. Сабля Декстер, режем Дастер. Выбрали такой материал, почему-то показалось ему больше доверия. Здесь и вибро, и шума, и теплоизоляция. Еще очень плотно он держится. Так, например, вот отсюда мы его вообще не можем оторвать. Только верхний слой отклеивается, очень сложно его отклеить, хорошо держится. Комфорт Интегра премиум. Методом научного отклеивания Алмаз удаляет защитный слой от основного. Основной слой у нас зеленый. Зеленые слои застенчивые ивы. Очень серьезный Алмаз, привыкший к шуточкам местных властей, с каменным лицом продолжает методично уничтожать шум. Позвольте, Алмаз, я вам подсобью. О, спасибо за Это французское слово. Ну, типа помогу. Да, оно переводится в помогу. Подсобию. Подсобил. Угу. Подсобил — это человек, у которого не хватает немножко в голове. И дренажи надо не забыть открытыми оставить. Дренажи Алмаз предлагает оставить открытыми. Демонстрирую, как Алмаз создает дренаж. Дренаж. Весь город наш. Кстати, для неместных, кто будет смотреть наш канал, Алмаз — это действительно существует такое имя. Представляешь себе, я знаю людей, которые там в Сочи, допустим. Тебя как зовут? Мы с братишкой, с Алмазом были. Он говорит: Алмаз. А меня Бриллиант. На самом деле, как зовут? Спрашивает. Не верят в то, что есть такое имя. Этого человека зовут Алмаз. Сейчас у многих в мозгу сделает. Приветики, пистолетики. Если вредить, пойдешь? Нет, ты же не ходишь. Пойдете? Я предлагаю пока не снимать, потому что мы будем мучиться ставить это. Надо это все показать, все сложности, не боимся, пацаны. Я предлагаю поснимать меня, как я чешу нос. Вова. Чешу нос. Чешуйка нос. Новые резинки. Давай, Алмаз, мы в тебя верим. Вера в нас, в Алмаз. Холдинг. Классно, уместил. Вот видишь, как все просто. Значит, можно доверять толщине этого материала и не бояться его использовать. Он максимально эффективный. Всем спасибо за внимание.
Сейчас мы еще это прикрутим таким образом. Вот так. Так работает трещотка. Вот настоящая, кстати, трещотка. Спасибо тому человеку, кто ее придумал. В нашем случае мы пользуемся трещоткой Monsteregro Stianto, итальянская фирма. Методом методичного закручивания мы ее закручиваем алмазовскими руками. Золотые руки, имя Алмаз. Очень много каратов в этом человеке на 1 квадратный сантиметр. Метр на метр. Алмаз очень хорошо себя ведет на камере, очень естественно. Не надо, зачем тебе это вообще? А, вообще-то недавно же было. Hey yo, bitch. Бич.